Актуальними залишається недостатня інтегрованість ромів до економічного, культурного та політичного життя суспільства. Характерними умовами життя ромів є обмежений доступ до системи освіти та охорони здоров'я, високий рівень безробіття, високий рівень захворюваності та дитячої смертності, дискримінація у повсякденному житті, загальне виключення суспільства, сприя... спричиняє конфліктність, що має тенденцію до набуття. Характеру міжетнічних конфліктів в Україні достатньо назвати випадки на Закарпатті, Одеській області та нещодавно у Київській області. Дякую. Я думаю, Ромська меншина України буде задоволена тими. Положеннями, які будуть підтримані цією стратегією, і будуть працювати на благо України разом з іншими національними меншинами та всім народом України. Дякую за увагу. Вірмени в Україні мають багатовікову історію. Завжди були такими, що збагачували братські вірменсько-українські відносини. Багато наших співвітчизників. Зіграли величезну неоціненну роль в розвитку культури, науки, мистецтва, економіки та політики української держави в різні історичні періоди. Продовжувати ці традиції має на меті спілка вірмен України. К сожалению, в мусульманстві, як і в будь-якої іншої релігії, существують свої проблеми. В частности, неконтролируемые проявления различных сектантских течений, пропагандирующие радикальный ислам. И именно деятели киевского муфтията помогают нам, молодым мусульманам, разобраться во всех сложностях мусульманского мира и твердо идти по пути сохранения ислама, который испокон веков исповедовали наши предки. Благодаря демократическим процессам, происходящим в Украине, этнические немцы получили возможность вернуться из мест депортации в прежние места проживания. К сожалению, из более 400 тысяч немцев, подвергшихся депортации на территории нынешней Украины, вернулись немногие. По официальной переписи 2001 года на Украине проживает 35 тысяч немцев. Однако за годы независимости Украины немецкая этническая группа самоорганизовалась, провела общенациональный съезд, учредила несколько всеукраинских немецких общественных объединений, целью которых стало возрождение немецкого языка, традиций, обычаев, также защиту законных прав и интересов немцев Украины, содействие возвращению из мест депортации и восстановлению прав депортированных по национальному признаку. В 90-х годах, благодаря работе межправительственной украинско-немецкой комиссии, со стороны Германии началась поддержка культурологических проектов, проводимых общественными организациями. Однако региональные немецкие общественные организации не везде находили и находят понимание со стороны местных органов самоуправления. И это связано прежде всего с выделением помещений для реализации уставных целей этих объединений. Положительным примером в этом вопросе может послужить автономная республика Крым. Мы показали сегодня руководству страны, сколько нас, какие у нас проблемы высветили и убедились в том, что наши проблемы для них тоже не безразличны. Огромное всем спасибо. На этом наша, наш саммит сегодня заканчивается. Наша работа с вами не заканчивается. От вашего энтузиазма, от вашей силы зависит процветание тех диаспор, которые стоят за вами. Привлекайте больше молодежи. Огромное вам спасибо.